Для тебя мои слова ничего не значат. Как я могу тебе доверять? Как? Ты можешь мне доверять? Я не давала тебе такого явного повода, чтобы ты мне не доверял. Ты мне набрала. Я ненавижу, когда меня обманывают. Для меня это важно. Мне это бьет по сердцу. Это не по самолюбию бьет. Это бред, это такой бред. Бред. Я не обманывала тебя. Что? Остались лишь пустые сны. Привет, я Даша. Ищу себя. Я потерял свои мечты. Милая, добрая, хорошая, правильная. Где подвох? Моя вина. Смотря в глаза, в них пустота. Не слыша тишины, не зная истины, я вновь лечу на свет, но ангелов-то нет. На глубине души я утонул во лжи, всем тайнам вопреки, легко сошел с пути. Сегодня очень тяжелый день, потому что меня обманул Даша. Судьба мне просто тыкнула, что, чувак, тормози свои эмоции. Иногда приходится включать голову. Мне важно то, что ты не выполнила обещание свое. Знаешь, за это не сильно можно. Зачем ты пришла? Я же не знал тебя вообще. Ничего про тебя не знал. И ты приходишь. Зачем ты приходишь? Я вообще не понял, зачем. Не слыша тишины. Иди в Москву, живи своей жизнью, спокойно. Просто хочу, чтобы ты взяла паузу и подумала, вообще нужно тебе это все или нет.